Приветствую, друзья! Сегодня мы познакомимся с бюджетными беспроводными наушниками One Audio Fusion A70, которые сам производитель позиционирует для диджеев. Работают они как по кабелю, так и по Bluetooth, способны микшировать в себе сразу два потока и передавать музыку на вторые наушники, соединенные по проводу. Реализация очень любопытная, да и фишки такие мне еще не встречались, так что будем разбираться. Собственно, поехали. Пришла модель в небольшой, интересно оформленной коробке с изображением героев обзора, логотипом пройденной HRS аудио сертификации и перечнем их технических характеристик. В комплект нам положили вместительную такую сумочку из кожзаменителя, документацию и 3 кабеля. Короткий микро-USB для зарядки, гарнитурный на 3,5 мм и длинный с пружинкой на 6,35 мм. Кстати, если внимательно присмотреться, то на одной из сторон этих кабелей, где 3,5 мм джек, имеются 2 маленьких усика, выполняющие роль замочка. Максимально простая и в то же время гениальная конструкция, я лично оценил. При этом само качество комплектных кабелей оставляет желать лучшего. Из характеристик нам известен импеданс, равный 32 Ома, чувствительность 105 дБ, а также объем встроенного аккумулятора, равный 650 мАч. В старой редакции этих наушников было 450 мАч, следовательно, и максимальное время работы выросло с 25 до внушительных 72 часов от одного заряда. Сами наушники представляют из себя закрытую полноразмерную конструкцию с 40-мм динамическим излучателем и текстурой внешней части, чем-то напоминающей винил. На голове они сидят удобно, правда слегка давят, но амбушюры тут просто кошмар. Мало того, что они максимально дешевые и уши в них бессовестно потеют, так еще и при прикосновении они раздражающе так хрюкают. Благо они сменные, так что может и удастся их на что-то заменить. Оголовье, как всегда, цельное, с мягкой прослойкой и регулировкой высоты, реализованной с механическими щелчками. Чашечки имеют 2 степени свободы со смещением примерно на 45 градусов по горизонтали и на 120 градусов по вертикали. В плюсы также отнесу используемую здесь складную конструкцию, которая хорошо так экономит место в сумке и на столе. Смотрится все это неплохо, но по большей части это, друзья, обычный пластик, да и подвижные элементы тут где-то на 4 с минусом. Хотя ничего не скрипит и не болтается, значит и претензий как таковых к наушникам нет. На нижней части чашечек с каждой из сторон расположились сразу 2 порта для подсоединения кабеля. Один на 3,5, а второй на 6,35 мм. Так что подключиться к ним можно как слева, так и справа, как вам будет удобнее. Но есть и небольшое замечание. Замочек на 3,5 мм джеке никак не промаркирован, а следовательно в спешке его можно выдрать с корнем. Такая проблема легко решается маленькой пиктограммой на штекере, так что, думаю, это просто такая недоработка конструкции. Из беспроводных элементов на левой чашечке присутствует уже устаревший зарядный микро-USB порт, а на правой разговорный микрофон, маленький светодиод и 3 механические кнопки. 2 отвечают за регулировку громкости и переключение треков, а 3 стандартная кнопка включения. Активного шумоподавления у данной модели нет, если не считать встроенный CVC-модуль, работающий только в режиме разговора. Из интересного, если обе чашечки подключить к разным источникам, то звук в них смешается, и мы одновременно сможем слушать обе композиции. Скорее всего, такое пригодится диджеям. Ну и в случае работы по Bluetooth, к ним по кабелю можно подключить вторые наушники и тем самым поделиться своей музыкой. Это удобно при совместном просмотре видео или прослушивании музыки где-нибудь в путешествии. Всего в режиме Bluetooth доступно 2 кодека SBC и AAC. Но и отмечу неплохой запас по громкости. Вот так, друзья, это все и выглядит.
Оценить качество встроенного микрофона вы можете прямо сейчас. Я вставлю отрывок из записи. Тестируем качество встроенного микрофона беспроводных наушников One Audio Fusion A70. Вот, собственно, так они записывают, и именно так вас будет слышать ваш собеседник при звонке. Все измерения проводил при помощи искусственного уха стандарта IEC 60318-4 в проводном и беспроводном режиме, чтобы, так сказать, оценить все возможности модели, где получил относительно быстрый, как в игровых решениях, импульс и искажения в пике, достигающие всего 0,6%. Фаза ведет себя естественно, а затухание на 30 и 60 дБ принимают классические уже значения без сколь-либо серьезных возмущений. АЧХ же в проводном и беспроводном режимах заметно так отличаются. Баса по проводу немного больше, и высокие там тоже чуть сильнее акцентированы. Хотя в любом случае это в меру яркое, сбалансированное звучание, чем-то напоминающее одну из классических настроек Sennheiser. По подаче все, на удивление, чисто, с небольшой сухостью, легкой глухотой и серьезным таким уклоном в мониторность. То есть на эмоциях какого-то акцента здесь не делается, да и аналоговую природу звука нам тоже не пытаются подчеркнуть. Зато бас не гудит и не захлебывается, как у многих других бюджетных решений, а собранный с хорошо прослеживающейся текстурой и, в случае кабеля, прекрасной атакой. Bluetooth все, естественно, сглаживает, усредняет и откровенно портит, но такова плата за удобство. Нижняя середина тут слегка ослаблена, из-за чего, думаю, и ощущается та самая небольшая потеря энергии. А вот ее верхняя часть серьезно так подсвечена, а значит, выразительность и разборчивость будут тут на весьма приличном таком уровне. Лучше, конечно, все это звучит по кабелю, но и по Bluetooth особого отторжения у меня не вызвало. Да, все здесь в акустическом смысле просто, линейно и пресно, но и нет каких-то явно выраженных проблем или откровенно спорных мест. Слушать в них можно абсолютно любые жанры, не боясь получить каши или, скажем, перегруза, что, как для своего сегмента, уже огромный успех. Не все дорогие брендовые наушники таким могут похвастаться. А вот верхняя часть диапазона по мне так реализована крайне слабо, отчего и появляется та самая легкая глухота. Но проблем со сценой нет, мелодика какая-никакая тоже в наличии, да и слушается все это лихо и довольно гармонично. Универсальные, практически беспроблемные наушники для тех, кому надо что-то без явного разгула эмоций и всяких акустических изысков. То есть, когда все просто и надежно. По проводу разрешение, конечно, будет гораздо выше, зато по Bluetooth характер звука помягче. Для людей с ограниченным бюджетом это вполне себе достойный вариант. Но, положив руку на сердце, я бы такое себе, наверное, не оставил. Хотя я уже слишком избалован дорогими моделями. Итогом полноразмерные беспроводные наушники One Audio Fusion A70 смотрятся, как для своей цены, весьма прилично, но от сильного прижима к голове уши в них, конечно, устают и серьезно так потеют. Зато радует время автономной работы, сверхнизкие искажения, неплохая настройка АЧХ, наличие ASI-кодека и некоторый такой уклон в мониторность. Всякие начинающие музыканты и диджеи, уверен, подобное оценят. Но, хотя я и не нашел здесь каких-то серьезных проблем, любителям красивого в меломанском смысле звучания ловить тут почти нечего. Модель в свою цену достойная, но далеко не откровение. Кому просто нужны хорошие недорогие наушники без откровенных косяков, это именно они. В данном ключе я их одобряю на все 100%. А на этом у меня все. Это были наушники One Audio Fusion A70. Не забывайте, что у нас есть группы ВКонтакте и Телеграме. Подписывайтесь на них. Всем, друзья, добра.